Гибрид лодочного мотора. Ветерок 8. И Bridge and Stratton. Газонокосилка американская. Что мы сделали? Сделали выхлоп в воду. Сделали гидрокрыло. Поставили винт. Винт не родной. Винт стрела 5. Карбюратор мотоцикл Альфа. На бак. Бутылка литровая. Все круто. На родном карбюраторе он неустойчиво работает. Не развивает нужных оборотов. Переходная плита самодельная. Вот она, алюминиевая. И проставочка. Текстолит. Крутящий момент через шлицы передаются по валу. Заводится с полтычка. Все работает, все вертится, крутится, экономный. Так, втулку переходную с вала. Фото чуть позже сброшу. В общем-то все. Всем пока.